Широкий спектр лабораторных анализов для диагностики и контроля здоровья, УЗИ-исследования, прием врачей узкой направленности, стоматология высшего уровня от профилактики до хирургии. В городе Костерево начал свою работу медицинский центр «Новая медицина». Первых клиентов врачи приняли уже в день открытия. Медперсонал центра составят специалисты из Московской и Владимирской областей. У жителей города Костерево будет возможность ежедневно получать необходимую медицинскую помощь. Работаем мы с 8 до 8 каждый день без выходных. Выходной у нас один, это 1 января. Работать у нас будет каждый день процедурный кабинет, прием анализов всех видов. Работать будет каждый день стоматологи и узкие специалисты, как терапевты, педиатры, УЗИ, гинекологи, хирурги. Сегодня действительно долгожданное событие, которое ждали все жители города Костерево. Открытие нового медицинского центра. Прекрасная альтернатива получения медицинской помощи, квалифицированной медицинской помощи в таких вот современных условиях, современное оборудование. Также обсудили перспективы открытия центров в других населенных пунктах. Новая медицина себя зарекомендовала. Вот не первый год на рынке медицинских услуг. Мы знаем, что это надежный, качественный партнер в сегменте оказания услуг в сфере здравоохранения.